Лицо не женское, конечно, у войны. Но, глядя в обгоревшие бойницы, всплывают в памяти отвагою полны косички русые и длинные ресницы. И эта хрупкость тоненьких девчат была как вспышка света среди дыма, и узнавал израненный солдат в них дом, и мать, и красоту любимой. И отступала смерть, и боль, и страх. Рука в повязке автомат искала. В бою, на переправах, на мостах ее улыбка выжить помогала, забыв про страх. И в каждом, видя брата, она ползла, сдирая кожу с рук. У каждого лежащего солдата с надеждою искала сердце стук. Лицо не женское, наверное, у войны. В огне сражения нам видится солдат. Но как забыть защитницу страны? Поклонимся ей в ноги, стар и млад.